Дорогие, сегодня сделаем такой расклад с вами. Ветер удачи в твои паруса. Загадывайте первый, второй или третий вариант. Это вы, ваша сигнификация. Это вы, ваша сигнификация. Это вы, ваша сигнификация, третий вариант. Выбирайте любой, а мы с вами, естественно, начнем с первого. Эти пока сюда идут готовиться. Первый вариант. Что вам такого хорошего, замечательного будет благоволить в ваших всех делах, что вы будете очень рады и благодарны. Так, ваш ум, ваша зрелость, ваша готовность, ваша предсказуемая система, которую вы уже сами для себя сформировали, и вы по этой системе предсказуемой двигаетесь по жизни, и вы как бы для себя уже знаете, где есть какие камни преткновения и как их ловко обойти или использовать даже для себя. Очень хорошо будут у вас складываться обстоятельства в загаданный период, потому что у вас здравый ум, вы интеллектуалище, и у вас моральный, волевой дух очень крепкий. Мгм. Да, все прекрасно у вас будет. Все будет складываться вот именно так, как вы желаете. Как будто вы щелкнули пальцем, как в рекламе духов, как-то раньше было, реклама парфюма. Пако Раббана, что ли. И у них вот все, у парня все получалось. Вот у вас так же будет, представляете? Вы будете удивлены, насколько легко идет к вам успех, процветание в руки. Вы будете чувствовать свое могущество. Вы будете понимать, да, жизнь удалась, и я в ней главный герой, и я в ней покровитель, повелитель, и я в ней тот, кому дают дары, и я в этой жизни тот, кто здраво, мудро управляет. Вас не будет таскать из стороны в сторону, в состоянии, что не могу решение принять. Вы будете здесь все очень четко взвешивать и быстро реагировать, быстро действовать, чтобы ловить удачу за хвост. Вот здесь у вас все просто великолепно складывается. Настройтесь, пожалуйста, на принятие даров, благ. Почему? Потому что вы умный, потому что вы зрелый, потому что вы здравомыслящий человек. Да. Никакие вам не страшны тут уныния, никакие подставы, никакие интриги, никакие хитросплетения не страшны. Вы, наоборот, почувствуете внутри, в душе вашей, что огонечек счастья зажегся, и он будет разгораться, и этот позитивный факел, он будет вам еще дальнейший путь освещать. И к вам будут прислушиваться другие люди и брать с вас пример, глядя на вас, как вы в жизни все для себя устраиваете так хорошо, так знаменательно, так замечательно. Вы в любви к себе укрепитесь. Вы будете себя больше ценить, больше уважать, больше себе доверять. Вы будете родным, дорогим, добрым для себя человеком. Ведь знаете, дорогие, как мы часто себя хлещем, как мы себя критикуем, как мы себя изводим, как мы копаемся в себе, как мы самоедством занимаемся. Это просто ужасно. А вот у вас в этот период, наоборот, идет рост самоценности. Вообще просто великолепно. Ставьте, пожалуйста, лайк, пишите, да будет так, пишите, что все вы принимаете, благодарите высшие силы, себя благодарите, что вы такой молодец. И счастья вам, дорогие. Обращайтесь, пожалуйста, за личными раскладами, если что-то вас еще интересует. А мы с вами переходим к варианту номер 2. К следующему варианту. Вот кто загадал такой магнитик, это вы.
Это вы на распутье, и для вас будет хорошим то, что открывается дорога в дальнейшее процветание. Туда, где тепло, туда, где солнечный свет, туда, где перспективы радостные, радужные, туда, где тучи над горизонтом уже не стоят, а где они, наоборот, расходятся. Да, вам сейчас тяжело, да, вам как-то трудно, да, вам порой бывает невыносимо, но терпение и труд все перетрут. Вы движетесь верным путем, и вы сердце свое наполняете, оно расцветать начинает, оно начинает радоваться, ликовать, оно начинает петь. Оно не грустные песни поет, а песни счастья, песни благоденствия. Да, вы здесь переходите из человека, который вечно натружен, нагружен, у которого вечно какие-то смурные мысли, вы переходите в состояние человека довольного, счастливого, легкого и очень красивого. Вот у вас тяжесть спадает со взгляда, из души, и легкость наступает. А эта легкость дает вам очарование, она дает вам свежесть, она дает вам какой-то такой позитивный, ласковый взгляд жизни на вас, а вас на жизнь. Императрица. Здесь вы расцветаете, процветаете, здесь ваши таланты, ваши способности, дары, они просто вот так вот благоуханно раскрываются. Вы гуляете по саду своей чистоты, своей благородности, есть такое нет слова, своего роскошества. Вы гуляете и наслаждаетесь, потому что каждый цветок поворачивает к вам свой бутон, потому что все птички, все бабочки, они стремятся быть поближе к вам, потому что вы самый прекрасный, самый невероятный цветок в своем саду. Вы самый сочный плод. Вы самое шикарное и прекрасное в своем саду. Что будет с вами за этот период? Вы просто будете в восторге, вы ахнете. А окружающие, неважно возраст, пол, они будут в вас влюблены. Потому что именно вы несете в себе красоту, прелесть, нежность, обаяние. Это у вас будет длиться дальше и дальше и дальше. Это накопительный эффект имеет. И вы уже к своим проблемам, которые сейчас вас замучили, будете относиться гораздо проще. Что да, я вижу, здесь есть некая неразбериха, но я справляюсь. Для меня это легко дается. Если надо, я подучусь. И все сложности, они просто меня ведут к моим победам. Знайте, что ветер, может быть, он попутный, может где-то жесткий, хлесткий, а может где-то и против ветра придется плыть. Но поймите, что вот у вас настолько корабль такой и красивый, и это лайнер современный, и абсолютно безопасный, и абсолютно все продумано. И вы с любыми невзгодами справитесь просто вот на ура, на 1000%, дорогие. Ставьте, пожалуйста, лайк, пишите комментарии и пишите «так есть», «так и будет», «благодарю высшие силы и себя». Почему вы себя благодарите? Потому что это ваш путь, и вы по нему идете. И вы решились на него, и в этом ваша смелость. Давайте, дорогие. Кто выбрал вот этот вариант, вот эту вот бабочку? Здесь вы
Над вами висит справедливость. Вы должны принять взвешенное, четкое решение, справедливое. Надо выбор сделать, который вы делать не хотите. Жизнь вас призывает к тому, чтобы вы свои иллюзии, свои мечты сделали, какие-то часть меч сделали себе в пользу и стали их реализовывать как реальные задачи, а часть мечт отодвинули или на более дальний срок, или вообще убрали за ненадобностью. Вот вам надо из состояния четверки чаш переходить в короля кубков. То есть из состояния не хочу, не буду, капризничаю, упрямлюсь, в состояние да, спасибо, благодарю, принимаю, пускаю в ход дела, в работу пускаю. И это вам поможет прокачать ваши компетенции. Это поможет вам сделать вас еще более успешным, более продвинутым, более красивой или красивым, более реализованным, потому что вам от жизни даются дары, блага, а вы от них отказываетесь. И жизнь говорит, пожалуйста, прими. Прими, мы тебя одариваем, щедро одариваем, осыпаем, как манна небесная на тебя идет. Почему ты не принимаешь? Почему то, о чем ты мечтаешь, ты не принимаешь? Переставай уже думать негативно, начни думать позитивно. Победа твоя к тебе идет, принимай ее. Здесь дело в самоценности, здесь вам надо поверить в то, что да, вы этого достойны, что это действительно для вас, а не для кого-то другого, что вы к этому шли много времени, и теперь вот уже по справедливости, уже вы просто эти подарки с распростертыми объятиями примите и все, потому что это вам дано как взамен, в благодарность или за ваше сердце доброе, или за ваши труды праведные, или за вашу благотворительность, или еще за какую-то помощь. То есть за что-то вам это дано, просто принимайте. Принимайте, это сделает вас популярным, это сделает вас богатым, здоровым, красивым, ярким, известным в хорошем контексте. Это будет для вас просто вот таким светом, прорывом. Это будет для вас таким открытием. Вы будете для других людей открыты, и весь мир для вас будет открытым. Здесь то, что вы давным-давно жаждете, вот самая ваша такая ключевая мечта, она реализуется в этот период. Поверьте, пожалуйста, в это. Себе скажите: да, я готова. Да, я открыта. Да, я принимаю. Да, я благодарю. Да, это мое. Спасибо. Так и есть. Принимаю. Благодарю. Если хотите за личным раскладом, обращайтесь. А вот так вот вам светит, дорогие мои, просто великолепное будущее. Используйте эти сокровища во благо себе и окружающим. Давайте, пока-пока.